Зато высохнет быстро. Здорово, народ, это видеоблог «Две хаски». Всем привет. Другой человек тут на заднем плане. Макс у нас уехал в Рязань, там разведку за лещом. Сегодня у нас рыбалочка с подписчиком. Вот Степан пригласил меня на такую прекрасную реку. Верхняя Москва-река. Это да, Верхняя Москва-река. Мы вот приехали уже. Вот, он мешает прикормочку. Я пока болтаю, как обычно, ничем не занимаюсь. Такие тут плиты, ребят. Сейчас готовимся, время 4:30 уже. Потихонечку налаживаем дело и ловим. Погнали. А Рома белая рыба взял вот такой, видишь? Попробуем, хрен его знает. Пшеничку это тоже, если надо будет, попробуем с ней. Мне сказали, по-любому берите, полещу, и очень любит. Эпь. Теперь берем пятисильный шуруповерт и... Но я сейчас смотрю эти фидерные платформы. Это вообще... Слушай, ну... Платформа, это мне кажется, уж совсем прям для спортсменов. Я больше на фидерный крест. Ну да, черная получилась, кстати, прикормка. Пойдем. Фу, так, пусть настаивается. Шамонтаж какой используешь? Обычный патерностер? Я инлайн. А инлайн это как? Это, подожди. Скользящий такой. Ну, как у спортсменов, короче. Ну, покажешь сейчас. Накидываешь на человека. Просто вот так вот, да, и сюда. Это чтобы Ну, я понял, и наверное. морковка. А это монолеска Ну, я понял. 0,26. Вот такой у тебя еще, да? Да, как это вот. Я понял. Ну, как полудонка получается, да. Он так на оке ловит, только сюда вешаешь не кормушку, а просто груз. Вот все то же самое. И вообще... Там кормить не надо, да? Да, там не так ловят. А как камень от ракушки отличить? Камень от ракушки? Да. Ракушка, она... Мельче? А камень он это... Камень просто цепляется. Угу. Так, где же моя ракушка? Это интересно. Я первый раз промер вообще в жизни делаю. Потому что на оке там, знаешь, как бы, лишь бы встал где-нибудь. О! Это прям здесь, что ли? Прям рядом? Мне кажется, я могу так целый день стоять. Ну сейчас, я вот там нашел какой-то, знаешь, перепад такой, он упирается немножко. И там ракушка до этого прям была. Не прошло и часа, ребят, я померился. Теперь я сейчас монтаж сразу привяжу. Ну вот, сейчас мне еще на фидер подсадишь. Я же вообще, как бы я купил фидер, потому что, ребят, народ хочет фидер. На оке не так, конечно. Там, из отечки, там вся суть фидера пропадает, мне кажется. Донка, да. Поэтому как-то было неинтересно. Хоть и вот эти залетные рыбы, которые иногда залетают там, они, конечно, интригуют. Я нашел удочку. Да. Нет, нормальная, 80-120 грамм. О. Первая поклевка, ё-моё. Такая прям... возможно, хвостом задел.
Что, две такие поклевки прикольные были. Но не хочет это заглатывать как-то. Нет продолжения, она прям натягивает, знаешь. Не пойму. Это лещи клюют. Слишком большая рыба. Зови деда с бабой и всю свою семью. О, что-то есть. Ну, поклевка очень мелкая. Лещ. Лещ клюнул. Так, где ваш этот дед? Ты чё брата привел? Да. Тебе пшенки не дать? Ну смотри. Почему? Со стажем, да, наверное? Да какой? Я только вообще 5-й раз в руки фидер взял. Да, и тоже без колокольчика. Конечно. Ну да, все время пасешь. Ну да, а как еще Ну, по-другому? в принципе, настоящие мастера не только пасут. Это на оке колокольчик повесил и пошел дела делать. Он там сам прицепится. Да, он там сам прицепится, ты его просто вытащишь и все. А тут только А тут начал, надо, раз, хоп. тут уже надо, да, тут ухо востро держать надо. Да. Вы тоже ловить приехали? Да не, я в разве холодно ж. Ну, хоть одну поклевку-то видишь, Ну, 2 поймал там. небольших, грамм Ну, лещ какой? 200. Ну, вон, они плавают где-то там. Ты их туда бросил? Конечно. Их даже и подлещиками назвать страшно. Да. Не, я когда ловлю, я в садок для Антуража? щелк, а потом крупные взял, а мелкие... Ну, да что они там это? Потом. Сейчас люблю. я вообще из Чехова приехал. Откуда? Из Чехова. О, далеко. Да, мутанулся. Ну ты на мотыле на опарыш, да? Мотыль, опарыш, пшенку, да, в прикормку еще Ну, как добавляю. положено. Все по-серьезки. Все по-серьезному. О, вот они, да, наши лещи. Слушай, подожди, не выпускай его сейчас мне. Макс там надо мной стебется. В WhatsApp я ему сейчас леща сфоткаю, а то он где лещи пишет. Сейчас, ё-моё, давай леща покажи, пишет. Ага, сейчас покажу. Сейчас так. Лещ? Лещ. Килошничек пишет. Сиди, да? Давай затестим. За это. Сып. О, ничего себе, даже вижу. Больше ладошки. Больше ладошки? Да, Подожди, да я не готов такую рыбу увидеть. правда. О, нормально. Такой же приятненький парнишка. Поводок поменьше поставь, потоньше? Или уже 0,12 обратно? 0,1. 0,1. Ну так вот. Первая рыба. Непонятно. О, да, что-то дергается.
Не. У меня все стандартно пока. Слушай, ну поклевка такая была бойкая прям. Это да. Стабильность, признак. Ай-яй-яй, больно как. Так, слушай, ну давай попробуем поводок реально поменьше сделать. Может быть, дело просто в том, что поводочек играет. Что там за рыба у меня? Несерьезно. Ух ты! Хорошая, да. Ну, поклевка суперская. Не знаю что, но... Ну, не крупный, я думаю. Хотя не знаю. Не, мелкий. Ну, просто это... А, кормушка полная. Не, я думаю, вот так вот еще. Блин, что же будет с лещом-то? Спасибо. Весь такой слизи. Слушай, они летом всегда такие, да? Не, они всегда слизи. 5 секунд. На что? Слушай, 2 мотыля белых и опарыш. Ой, наоборот, 2 опарыша и мотыль. Первый фидерный. О, что-то нормальное. Ну, либо кормушка полная. А, нет, нормальная рыба. Ух, давит классно. Но небольшой, но все равно, о, это самый крупный будет. Ух. Классный. А, блин, я думал больше. Он просто начал там так, ты видел тоже, да, сначала? Да. Сначала казался вообще классным. О, спасибо. Уже интереснее, слушай. Тихо. Блин, такие они сопливые тут. Ну да. Так, я его все забрал. Уже приятненько. Нормально поклевка была, да? Слушай, знаешь, нет. Аккуратная поклевка была. Ребята, у нас тут просто что-то задувает конкретно. А? Вот он порыв, да, пошел? Ну, она... Ну, да, она клевала. Сейчас ветер еще подул, вообще непонятно было. То ли поклевка, то ли ветер. То ли ветер с поклевкой. Экстремальная рыбалка.
Ну что, клюет? Непонятно. А знаешь, как еще грузики догружают? Я видел, ребята берут от балансировки колес, лепят 10 грамм, 20 грамм. В кормушку или? Ну да, вот на эту штуку прям. Вот так. Здесь, наверное... ну можно, да. Прям. Они же съемные, по-моему, вот эти вот. Вот эти? Да, они съемные. Да, точно, нифига, можно менять. Но если что, можно просто, вот, допустим, если другая это прям нацепил, которая на колесо. Фигаришь и все. Сейчас у меня там лещик просто стоит, наверное. Такие, знаешь, пятерки стоят просто. Мелкую рыбу. Он загнал просто. Да. Мелкую рыбу или сазан. Такой. Так. Мотыля я не буду. Ладно, пойду проверить теперь у себя. Может, рыбёха подошла. Меня сидит. Сидит, да. Ну, нормальный, да. Думаю, я не знаю. Ща. Норм. Выдержал. О, иди сюда. Да я не знаю, ну может, да, подошел. Ну слушай, только кормить. Ну мелкий, конечно. О, есть. Хорошая поклевка была такая. Да, прям. И рыбка хорошая. Ну, не такая крупная, как, ну, покрупнее, чем... О, давит. Ну-ка, что ж у меня... Они такие бойкие тут, слушай. Блин, не, я вот так возьму. Я думал, он крупней. Просто они реально бойкая рыба. Слушай, может стая, да, стая, знаешь. Интересно. Слушай, сразу поклевка. 4 мотыля. Ё-моё. Уровень сложности увеличивается, что ли, с каждым разом? С каждой рыбой. Не, нету. Клевала, да. Обрыв. Обрыв. Ну, наверное, это. Я что-то не так сделал. Наконец-то я попал, блин. Куда надо. Так, сейчас попробуем вернуть рыбу на точку. Она куда-то отходит. Она то клюет, то не клюет. Вот реально вот. Как начинает клевать, прям забрасываешь поклевка. И потом резко прекращается клевать. Пробуем почаще перебрасывать. Каждые 3 минуты. То есть обычно где-то 6, а сначала по минуте, потом по 2, потом по 3, 4 там. Ну и уже там где-то потом по 6 начал фигарить. Сейчас вернусь на интервал 3 минуты. Корма еще в принципе хватает. Добавил еще пшена внутрь. Не стал делать роллом, потому что пшено плохо вылетает. То есть я раньше как делал, у меня в кормушке была прикормка, пшено, прикормка. Сейчас получалось так, что за 3 минуты пшено не успевает вымыться, и она всегда оставалась в центре.
И поэтому я сейчас просто добавил и не сильно прижимаю, она как раз вымывается хорошо. Пусть эта крупная фракция там тоже плавает. Ой-ой-ой, страшно. Придержу-ка я фидер, ребят. Фига не дерзкие. Такие, да. Вот, он даже багряный немножечко. Ну, такой коричневый. Да. Недалечь. Недалечь, да. Зато высохнет быстро. Слушай, мне кажется, у меня сейчас стул улетит. Охренеть. Оп! Ребята, кажись, поймал. Да как, я не верю. Если нет, да как так? Ну это же вообще прям был верняк. Не понимаю. Это неуловимый лещ. Ниндзя, я их называю. Лещ ниндзя. Лещ ниндзя. А, и опять обрыв. Обрыв. Леща на 2,5 килограмма. Я его чувствовал прям. Чувствовал, да? Взвесил его. Мне кажется, я даже видел его хвост тут. Слушай, ну странно, что он у тебя рвется прям вообще даже от... Ну, на самом деле, это вообще беспонтовая леска, которая стоит 600 рублей. 600 рублей? 600 рублей? Да, прикинь, 30-поводковая. Это флюрик. Это, блин, 600 рублей вот это стоит? Это Альвега. Короче, японская, Охренеть. по мне сказали, в магазине лучше нее. За 600 рублей 30 метров? Да, ребята, вот ты снимаешь, да? Да. Вот смотрите, поводковая леска, Альвега 0,1 флюрик. 600 рублей стоит. Она рвется на каждой густере просто. Поклевок 5 было, у него обрывы были сегодня. Покупайте лески за 600 рублей, пожалуйста. Слушай, Следите свои нервы. охренеть, слушай, 600 рублей. Ставьте, знаете, вот написано отечественная, прочная. Прочная. На ней так и написано, что она прочная. 0,12. Она может быть на самом деле не 0,12, но она 0,14. Да. А сколько у нее разрывная нагрузка? 300. Видите, 0,12, 3,5 килограмма удерживает. Она прочная. Вот. 30 рублей? 30 рублей. 30 метров, 30 Она рублей. прочная. Метр 1 рубль. Красота, и прочная. Да. Ну что, друзья, я заканчиваю свою рыбалку. Степа еще упирается, Да, он я не сдаюсь. не сдается. Я ему оставил все свое снаряжение, еду, опарыши. Он сказал, будет ловить до победного, пока не поймает такого вот леща. И я своих лещей поймал. Не, место крутое. Спасибо огромное, что привез меня сюда, показал. Обязательно сюда еще приедем, когда лещ будет клевать. Заранее. Тут заранее позвоню ему и договоримся с ним, я думаю. Ну, конечно, ветер внес свои коррективы, потому что половину поклевок мы не видели. Ну, по крайней мере, я вообще смотрел, очень сильно напрягался. Но рыбку поймали, хоть и немного, но поймали. Ладно, ребят, ни хвоста, ни чешуи, делайте как мы, а лучше. Пока.